Что если я расскажу тебе о том, что человек, страдавший алкоголизмом с раннего детства, стал пастором и священником? Господь, Он освобождает людей от таких зависимостей, как наркотики, алкоголь, курение, маты, блуд, нечистота и прочее, прочее, прочее. Что нужно для этого? Только покаяние и открытое сердце для Господа. Этот человек многие годы пытался освободиться, его возили по гадалкам, его водили там и в церкви на богослужение. Ничего не помогало. Он все равно продолжал пить. И когда он решил искать Бога, он услышал где-то о Духе Святом, да, он ходил по церквям. В одной церкви сказали, что Духа вообще нету, в другой сказали, что нужно молиться 5 лет минимум, чтобы получить тебе это благословение, да, и он не понимал, так есть вообще Дух Святой или нет. И однажды его сестра стала посещать церковь, новую церковь, которую открыли в Днестровске, и эта церковь славилась тем, что там собирались бывшие бандиты и проститутки, и он сказал, чтобы она была осторожней, что ему не нравится, что она туда ходит. На что сестра сказала: «Я была окрещена Духом Святым на домашнем собрании». Вы можете себе только поверить? Только это заставило его пойти в эту церковь на собрание, где за него помолился служитель, и он получил крещение Духом Святым. И дальше было испытание его веры, когда жена ставила условия либо я, либо церковь, когда у дочери был диагноз. И все это он смог победить только слушая своего священника. Он говорил: «Я не слышал голос Божий, но я слышал голос своего пастора, и через пастора говорил мне Бог». Это то откровение, которое я принял и хранил в своем сердце. Поэтому Господь призывает каждого из нас в дом свой к покаянию, к очищению наших сердец, чтобы наши жизни становились шедеврами в Его руках.